Молитва Джозефа Мерфи за ребенка. Моя дочь находится под божественной защитой. Бог любит ее и заботится о ней. Божественное спокойствие наполняет ее душу. Она уравновешена, спокойна, расслаблена. Ей легко и хорошо. Радость Господа – ее сила. Исцеляющее присутствие проходит через нее и приносит гармонию, мир, радость, любовь и совершенство. Бог есть, и Его присутствие вселяет жизнеспособность, насыщает энергией и восстанавливает все ее существо. Моя дочь засыпает в мире и просыпается в радости. И это так. Мой сын находится под божественной защитой. Бог любит его и заботится о нем. Божественное спокойствие наполняет его душу. Он уравновешен, спокоен, расслаблен. Ему легко и хорошо. Радость Господа – его сила. Исцеляющее присутствие проходит через него и приносит гармонию, мир, радость, любовь и совершенство. Бог есть, и его присутствие вселяет жизнеспособность, насыщает энергией и восстанавливает все его существо. Мой сын засыпает в мире и просыпается в радости. И это так. Молитва Джозефа Мерфи за ребенка. Моя дочь находится под божественной защитой. Бог любит ее и заботится о ней. Божественное спокойствие наполняет ее душу. Она уравновешена, спокойна, расслаблена. Ей легко и хорошо. Радость Господа – ее сила. Исцеляющее присутствие проходит через нее и приносит гармонию, мир, радость, любовь и совершенство. Бог есть, и его присутствие вселяет жизнеспособность, насыщает энергией и восстанавливает все ее существо. Моя дочь засыпает в мире и просыпается в радости. И это так. Мой сын находится под божественной защитой. Бог любит его и заботится о нем. Божественное спокойствие наполняет его душу. Он уравновешен, спокоен, расслаблен. Ему легко и хорошо. Радость Господа – его сила. Исцеляющее присутствие проходит через него и приносит гармонию, мир, радость, любовь и совершенство. Бог есть, и его присутствие вселяет жизнеспособность, насыщает энергией и восстанавливает все его существо. Мой сын засыпает в мире и просыпается в радости. И это так. Молитва Джозефа Мерфи за ребенка. Моя дочь находится под божественной защитой. Бог любит ее и заботится о ней. Божественное спокойствие наполняет ее душу.
Она уравновешена, спокойна, расслаблена. Ей легко и хорошо. Радость Господа – ее сила. Исцеляющее присутствие проходит через нее и приносит гармонию, мир, радость, любовь и совершенство. Бог есть, и Его присутствие вселяет жизнеспособность, насыщает энергией и восстанавливает все ее существо. Моя дочь засыпает в мире и просыпается в радости. И это так. Мой сын находится под божественной защитой. Бог любит его и заботится о нем. Божественное спокойствие наполняет его душу. Он уравновешен, спокоен, расслаблен. Ему легко и хорошо. Радость Господа – его сила. Исцеляющее присутствие проходит через него и приносит гармонию, мир, радость, любовь и совершенство. Бог есть, и Его присутствие вселяет жизнеспособность, насыщает энергией и восстанавливает все Его существо. Мой сын засыпает в мире и просыпается в радости. И это так. Молитва Джозефа Мерфи за ребенка. Моя дочь находится под божественной защитой. Бог любит ее и заботится о ней. Божественное спокойствие наполняет ее душу. Она уравновешена, спокойна, расслаблена. Ей легко и хорошо. Радость Господа – ее сила. Исцеляющее присутствие проходит через нее и приносит гармонию, мир, радость, любовь и совершенство. Бог есть, и Его присутствие вселяет жизнеспособность, насыщает энергией и восстанавливает все ее существо. Моя дочь засыпает в мире и просыпается в радости. И это так. Мой сын находится под божественной защитой. Бог любит его и заботится о нем. Божественное спокойствие наполняет его душу. Он уравновешен, спокоен, расслаблен. Ему легко и хорошо. Радость Господа – его сила. Исцеляющее присутствие проходит через него и приносит гармонию, мир, радость, любовь и совершенство. Бог есть, и Его присутствие вселяет жизнеспособность, насыщает энергией и восстанавливает все Его существо. Мой сын засыпает в мире и просыпается в радости. И это так. Молитва Джозефа Мерфи за ребенка. Моя дочь находится под божественной защитой. Бог любит ее и заботится о ней. Божественное спокойствие наполняет ее душу. Она уравновешена, спокойна, расслаблена. Ей легко и хорошо. Радость Господа – ее сила. Исцеляющее присутствие проходит через нее и приносит гармонию, мир, радость,
любовь и совершенство. Бог есть, и Его присутствие вселяет жизнеспособность, насыщает энергией и восстанавливает все ее существо. Моя дочь засыпает в мире и просыпается в радости. И это так. Мой сын находится под божественной защитой. Бог любит его и заботится о нем. Божественное спокойствие наполняет его душу. Он уравновешен, спокоен, расслаблен. Ему легко и хорошо. Радость Господа – его сила. Исцеляющее присутствие проходит через него и приносит гармонию, мир, радость, любовь и совершенство. Бог есть, и его присутствие вселяет жизнеспособность, насыщает энергией и восстанавливает все его существо. Мой сын засыпает в мире и просыпается в радости. И это так. Дорогой слушатель, надеюсь, вам понравилась книга. Напишите в комментариях, какие еще книги вы хотели бы услышать. Поделитесь с друзьями и родными, и, конечно же, подпишитесь на наш канал, если еще не сделали этого, чтобы не пропустить новинки. Желаем вам всего наилучшего и надеемся, что наши книги изменят вашу жизнь в лучшую сторону.